Так, ну что, продолжаем оказывать вакцинацию щенкам. В общем, 5 щенят, вот они. Прошло сколько там, дней 5-6 после вакцины. Да эти все привитые. Вот еще одного нашли, не привитого. Вот это очень похожий он. Ну, в общем, это из ихней банды. Только мамки вот второй белой, которая, если помните на видео, что-то ее не наблюдается. У нее еще щенков было 3-4. Они очень дикие. Вот сейчас этого нашли, малыша. Тоже привьем, чтобы не помер тут от паровирусного энтерита. Когда 2 вакцины будут стоять, всех будем организовывать на стерилизацию, кастрацию, чтобы дальше не плодились. Также они все ищут добрые руки. Видите, клыки уже вылезли. То есть можно спокойно вакцинировать. Вот они вакцины, сейчас покажем.